Мы так рады быть здесь. Я думаю, что вы тоже рады быть здесь, на этой конференции. Эта конференция высвобождая духа ходатайства или молитвы. И я знаю, я сам читал, я думаю, что я раньше всех читал эту книгу, кроме автора, конечно. И это было благословение для меня. Я сам написал там в предусловии, что это одна из самых лучших книг на тему ходатайства, которую я читал. И я сразу сказал, чтобы наши начали продавать. Я не знаю, продают или нет? Продают. Если мы хотим видеть пробуждение, любому пробуждению должны предшествовать ходатайственной, сильной ходатайственной молитве. И я так благодарен Богу, что пастор Сидней послушался Богу и написал эту книгу. Это есть разные люди, которые имеют разные призвания, но служение разное, дары разные, проявление может быть тоже разное, но один и тот же самый Дух. Аминь. Делает и работает, чтобы назидать, для назидания церкви. То есть Дух Святой ставит нужных для себя людей теле, чтобы тело Иисуса была совершена и была подготовлена для той работы, ответственной работы пробуждения, которой Он призывает нас в это последнее время. Аминь. Слава Богу. Вот, послушая темы конференции, я бы хотел проповедовать сегодня в этом направлении, на теме молитвы. На теме молитвы. Откройте, пожалуйста, вместе со мной Евангелие от Матфея. 6 глава. Евангелие от Матфея. Вы уже слышали сегодня, что время. Я думаю, что это благодаря времени эта конференция была вызвана. Благодаря важности и пониманию времени мы собрались сегодня. Поэтому Бог положил на сердце пастора Сиднея это иметь. И собрать таких конференций, чтобы люди могли видеть важность молитвы в такое время. Важность ходатайства. Если мы хотим двигаться с Богом, мы должны знать Божье время. Время очень значительно в Божьих планах. Когда Иисус здесь ходил на земле, и Он уже собрался уйти на небо, его ученики спрашивали у него, какое время Отец назначит для явления Царства Израиля. А Он говорит, что это не ваше дело, знать времена и сроки. То есть, потому что Бог знает, и ученики знают принципа Бога, что Бог всегда работает во времени и сроках. Время. Очень важная проповедь. Очень важная проповедь. Очень важная истина также. Потому что время, в котором мы с вами сегодня живем на Украине, никто больше не имеет привилегию жить в это время. Это привилегия жить в какое время, как мы живем. Это особое время. В истории всей Украины, прошлого и будущего не будет такого времени. Потому что только одному поколению дано видеть и жить. Видеть коммунизм. Жить и выжить коммунизм. И быть в этом промежутке между коммунизмом и будущее то, что будет. И поэтому люди, которые дано жить в этом промежутке, это именно они определяют то, что будет. Будущее. То есть мы вышли из старого, мы сейчас делаем сегодня. Потому что то, что вы имеете сегодня, это результат того, что вы делали вчера. И то, что мы будем иметь следовательно на будущее, завтра будет результат того, что мы сделаем сегодня. А кто делает сегодня на Украине сегодня, это живущие на сегодня. Люди, которые жили вчера, или 10 лет, или 30 лет назад, уже ничего, а сегодня что они не смогут делать. Но люди, которые сделают сегодня что-то, это люди, которые сегодня живут. И что мы сделаем сегодня, определишь, какая будущее будет для нас и наших детей и потомков завтра. Поэтому пастор говорит о времени.
Бог расположил все его расписания, все его события, все его действия во временах и сроках. Написано, когда исполнила полнота времени, родился Бог, сошел и послал Сына Своего, когда исполнила полнота времени. Когда Иисус пришел к этим бесам, эти бесы сказали: Иисус, неужели ты хочешь нарушать твоего принципа? Неужели ты хочешь идти против слова твоего Отца? Неужели ты не будешь действовать, будучи Господин истины по истине? Как это ты решил мучить нас преждевременно? Даже бесы знают, что даже Бог не может идти против принципа времени. Иисус не мучил их. Он говорит, что вы хотите? Он говорит, пошли нас в это пса. Он говорит, хорошо, идите туда. Потому что даже бесы знают, что Божьи действия только они расписаны в времена и сроках. Потому что есть время, которое уже установлено, когда дьявола больше не будет. Когда каждый бес будет свержен в озеро огненное. Все расписано во времени. Мы все это знаем. Всему свое время. Бог действует по времени. Время человеку родится. Определенное время ребенок рождается. И именно в определенное время зубы вырастают у него. Мы не рождаем ребенка зубами. А в определенное время ребенок начинает ползать. В определенное время этот же ребенок начинает установленное время. Начинает ходить. Мы не видели ребенка, который родился и на следующий день пошел. Потому что это нарушение Божьего действия времени. Бог поставил все во времени. Мы не можем сказать, что вот дети рождаются в Африке, и они вырастают зубы на следующий день, а в Европе они только через 3 месяца. Мы не можем так сказать. Мы не можем сказать, что ребенок родился в Америке, и потому что там есть витамины хорошие и пищи, и поэтому они пошли на второй день, начали ходить. И что на Украине только через год ходят. Мы не можем так сказать, потому что Бог поставил все во времени. Все действие Бога во времени. Когда наступило время, Он выбрал народа образного, через который Он будет учить все следовать за Иеговой и за живым Богом. Он нашел и Авраама. Когда полнота времени прошло, Он послал завет. То есть все сегодня также. Сегодня есть расписание у Бога в духовном мире. Для этого времени есть у него расписание. Поэтому мы должны знать, какое время мы живем, чтобы мы могли знать, какие мысли Бога, какие его действия, какие его понимания для этого времени. Так что эта проповедь важная, мне понравилась очень. Потому что я понимаю, о чем речь. И когда человек пропускает свое время, это трагедия. Потому что когда Иисус вошел в Иерусалим, его Иерусалим не узнал. И он заплакал горькими слезами. И говорил: о Боже, Иерусалим, Иерусалим, как это в этот сей твой день, в этот день твой, в этот твой день, ты не узнал твоего спасения. Ты не узнал, ты не познал спасение твое. В этот день твой. В этот день твой. Почему мы собираемся? Потому что это есть наш день сейчас. Это есть наше время сейчас. В этот твой день. И Иисус заплакал и слезами. Потому что в этот твой день ты не узнал. Узнаем ли мы день, в котором мы живем? Узнаем ли мы время, в котором мы живем? Узнаем ли мы, что Бог хочет и собирается делать в такое время, как это? Узнаем ли мы вообще, поймем ли мы когда-нибудь, почему нам дано жить сегодня? Узнаем ли мы вообще, придется нам ли на ум, почему я должен быть здесь и что я должен делать в это время? Но это не тема этой конференции. Просто мне очень, слава Богу, импонировало, что пастор проповедовал об этом. Но я просто думал, важно, чтобы мы знали, что на самом деле это пророческое время, это особое время мы живем. И если есть люди, которые
отставят от площадки свой ног. Писки истории. Мы должны быть эти люди. Вы собираетесь оставить отпечатки, или как называется, ног? Следы ног. Отпечатки ног. Следы. Свои следы в истории. То это зависит от понимания. Это будет зависеть от понимания, которое мы имеем о времени. Будет ли ты оставишь ли ты следы в истории, будет зависеть от твоего понимания времени. От чего? От понимания времени. Я говорю, от чего? От понимания времени. Потому что время родиться и время умирать. Потому что время трудиться и время спать. Потому что время есть, которое называется день, и есть другое время, которое называется ночь, когда никто уже не может работать. Поэтому Христос говорит, что я должен трудиться пока день. Человек понимает времени. Ибо тьма приходит и ночь, когда никто, может быть, тогда ты захочешь что-то делать, уже не сможешь ничего делать. Уже не сможешь ничего делать. Так что, когда у нас есть возможность и время, мы должны максимально говорить: Господь, вот твои планы, вот твои намерения, вот то, что ты хочешь для мое время, вот то, что ты хочешь для меня, вот мои определенные функции в это время. И я выполню свою функцию. Однако же сегодня я проповедую о чем-то другом. Я просто это говорю, чтобы комплиментировать проповедь пастора Сиднея и благодарить его, что он как раз понимает время. Поэтому он собрал нас вместе на эти конференции. Так что если мы хотим пробуждения, высвобождая духа ходатайства, должна действовать. Мы должны высвободить дух ходатайства. Потому что ходатайство предшествует всякого Божьего великого начинания. Ходатайство предшествует всякого Божьего великого начинания. Посмотрите на историю и посмотрите всякие великие вещи, что было совершено Богом или детьми и людьми Бога. И история вам пошекнет красным ниткой, что предшествуя каждому из них была сильная ходатайственная молитва. Предшествуя всякого из этих событий. Предшествуя всякого из этих великих событий была сильная ходатайственная молитва. Я проповедую сейчас, и мне жалко стало внутри. Я чуть не жалею, что мы пропустили это даже в нашей церкви. У нас была молитва сильная, когда у нас были проблемы в прошлом году, в этом году. Но сейчас уже расслабились. Мы вернемся к этому. Я даже проповедую, и зато иду. Потому что предшествует всякого великого начинания, это великое, самоотверженное ходатайство. Посмотрите пробуждение в Вейлсе. Бог не мог, как бы он не хотел, высвободить это пробуждение, пока он не нашел молодого человека под именем Ивана Робертса, или как его? Эвана Робертса. Чтобы стать на площади и в тайной комнате. И со слезами в глаза, криками в душе. Промолить это пробуждение прежде. Только после того Бог мог свободно высвободить то, что он хотел делать. Если Бог должен высвободить его намерение на Украину, он должен найти людей, которые высвободят это сначала в духовном мире посредством ходатайства и молитвы. Посредством молитвы и ходатайства. Посредством молитвы и ходатайства. Посмотрите Лос-Анджелес. Прежде чем мы узнали об Азуза-стрит,
Где откуда начало 50-е пробуждение, которое покрыло весь мир, и которое еще продолжает его эстафеты до сегодняшнего дня. Откуда мы имеем благословение говорить на иных языках. Прежде чем вот это благословение пришло на человечество и в это столетие, за 10 лет до того Бог начал говорить через мужей Божьих, что что-то будет в этом городе. Вот как мы и говорим сейчас. И люди начали мобилизировать своих людей внутри церкви, межцерковно, на сильное ходатайство на молитве. Но не было кого, кто мог бы возглавить это движение. И Бог привез с другого города одного негра, темнокожего. В то время, когда темнокожие даже не могут ездить в одном транспорте с белым человеком. В то время, когда темнокожий считался рабом. В то время, когда темнокожий не мог даже сидеть в одном классе, чтобы учиться. Тем более проповедовать белым. Даже в церкви темнокожий не имел права сидеть даже за одном заду. Даже бомжи у нас здесь сидят. Но тогда там даже он не должен быть бомжи. Просто потому что он темный, он не может даже в зал войти. Но именно его Бог нашел. Бог нашел темнокожего, не просто даже не полного, не целого темнокожего, инвалидом, который слепой в один глаз. Потому что когда Бог уже сделал свое, он начинает брать незначительных мира всего, чтобы умудрить мудрых, чтобы уразуметь их. Поэтому он не взял красивого стройного, черного. Он взял вот такого, который точно презирает. Вот. И слепой в один глаз. С недостатками, физическими недугами. И говорит, что есть. Потому что Бог найдет смиренное сердце. Бог нашел его сердце. И видит, что этот человек может стать и принести мне жертву ходатайства. И когда он вошел в Лос-Анджелес, он начал молиться днями и ночами в комнате. Потом он собрал группу людей, говорит, давайте 10 дней после молитвы. Чтобы молиться только. Через 30 дней весь мир начал слушать об Иисусе Христе. Потому что слепой человек решил молиться. Какой бы ты ни был с недостатками сегодня, Бог может тебя использовать. Если ты будешь знать силу молитвы и ходатайства, Бог перепрыгнет через сильных, полных, здоровых. Бог перепрыгнет через богатых и важных. Бог перепрыгнет через привилегированных и значительных. И пошлют его благодать и помазание на тебя, потому что ты знаешь, что нужно делать, чтобы видеть силу Божию через ходатайство. Кто-нибудь со мной? Высвобождая духа ходатайства. Высвобождая духа ходатайства. Высвобождая духа ходатайства. Но прежде чем в это поколение также нам увидеть великое движение Бога, нам нужно высвободить этот дух ходатайства. То, что было вчера, то же сегодня, то же самое. То, что Бог не мог ничего делать без великого ходатайства в те времена. Кто из вас в курсе, что Бог, Он не изменился? Что Он тот же самый, вчера и сегодня. Кто из вас в курсе, что Бог не лицеприятен? Он не меняет свои принципы, чтобы угодить только украинцев. То условие, которое нужно кому-то выполнять, другому тоже нужно выполнять. То есть все то, что я говорил, это предусловие, это введение. И тема моей проповеди сегодня, просто не нужно было это все сказать, чтобы связать все то, что мы говорим. Я проповедую сегодня на теме, как мы получаем ответы на молитву. Как мы получаем ответы на молитву. Потому что когда мы ходатайствуем, это молитва. И когда мы ходатайствуем или мы молимся, важно не просто шуметь. Важно не просто
делать шум или делать церемонию. Важно получить ответ. Когда мы стоишь в молитве, мы можем кричать, мы можем молиться, мы можем делать, что хочешь. Но в конечном итоге самое главное, чтобы ответ был. Поэтому, когда мы говорим об ходатайстве, и когда мы говорим о молитве, который предшествует чудо, мы хотим молиться таким образом, чтобы мы получили, о чем мы просим. Правильно? Мы хотим молиться, чтобы мы могли получить что-то. И наше желание это получить пробуждение на Украине. И поэтому, когда вы выйдете отсюда, я хочу верить, что вы будете наполнены огнем Божьим, чтобы молиться за пробуждение. Но до того, мы должны положить основу, фундамент. Молитва, которая получает. Молиться, чтобы получить. Не просто делать традицию, потому что надо молиться, значит молиться, в конечном итоге ты устал, ты не получил ответ. Ты молишься, в конечном итоге ты весь пату, и ты не видишь ответа. Молиться, и постишься, похудел, и нет ответа. Поэтому, чтобы такого не было трагедии, такой трагедии не было, мы хотим положить основание. Как можно молиться и получить ответ. Евангелие от Матфея, 6 глава, 7 и 8 стихи. 7 и 8 стихи. Как мы получаем ответы на молитву. Вот тема моей проповеди. Как мы получаем. Евангелие от Матфея, еще раз говорю, 7 и 8 стихи. А Малиас, Иисус говорит, Малиас, не говорите лишнего. Разве это не интересно? Даже в ходатайстве лишнее Богу не нужно. Потому что, когда мы говорим об ходатайстве, я раньше думал, что ходатайство это количество, сколько слов ты скажешь. Когда речь идет об ходатайстве раньше, я думал, это количество, набор, значит. Знаете, если ты меня спросишь, какая разница между простой молитвой и ходатайством, я бы сказал, что ходатайство это то, что будет говорить. Я бы так сказал. Но видите, мы хотим не просто набор или количество, мы хотим качество, которое даст нам ответ. Поэтому мы считаем это местописание 6-7. А Малиас, не говорите лишнего, как язычники. Ибо они думают, что в многословии своем будут услышаны. Это как буддисты так думают. И магомедадисты. Исламисты, значит. 9 стих. Молитесь же так. Какой я считал. 8 стих. Не уподобляйтесь им, ибо знает Отец ваш, в чем вы имеете нужду, прежде вашего прощения у Него. Я еще раз прочту эти 2 стиха, на всякий случай. А Малиас, не говорите лишнего, как язычники, ибо они думают, что в многословии своем будут услышаны. Они так думают. К сожалению, слишком много христиан тоже так думают в последнее время. 8 стих. Не уподобляйтесь им, ибо знает Отец ваш, в чем вы имеете нужду, прежде вашего прощения у Него. Чтобы получить ответы на молитвы, Бог независим от количества наших слов. Тайна отвеченной молитвы не количество слов, или личной слов, которые мы говорим, или личного, который мы говорим. Тайна отвеченной молитвы не зависит от того, насколько мы умеем
кричать, или жестикулировать, или делать мимику и как это. No. Я люблю кричать. Я люблю делать всякие действия, когда я молюсь. Но не это само по себе дает мне ответ на мою молитву. Не количество, не просто говори, или как долго я молюсь. Я молюсь долго. Иногда я могу стать молиться 8 часов подряд. Но не количество, или лишь слов, или долготы определяет того, что я получаю. Не то, насколько я жестикулирую, и не то, сколько лишнего говорю. Иисус решил учить своим ученикам эту истину, чтобы мы не были уведены, как вам сказал, чтобы мы не были увлечены в сторону от основного. Иисус знал, что когда мы молимся, что будут такие все эти вещи, проявления, будут лишние слова, будут жестикуляции, будут крики, но чтобы они все не увели нас от основного, то, что дает на самом деле ответ на молитву. Каждый раз, если мы хотим иметь пробуждение на Украину, каждый раз, когда вы захотите молиться о пробуждении на Украину, и вообще в вашей жизни, или когда вас зовут молиться, не делайте это как раньше, как обычно. Не просто делайте это по-привычному, как призыв, как церемония. Потому что слишком много церемоний идут по церквям вместо молитвы. Слишком много чего? Церемоний вместо молитвы. Знаете, что такое церемония? Давайте помолимся. Аллилуйя, баха шалабах. О, слава тебе, Господь. И даже не думает о том, чтобы получить то, что он просит. Не до этого, даже не задумывается. Просто молиться, лишь бы молиться. Это церемония. Я проповедую сегодня на теме вдруг вы забыли. Как мы получаем ответы на молитву. То есть, я не просто проповедую о молитве, но я проповедую о секрете отвеченной молитвы. Отвеченной молитвы. Молитва, которая отвечается. Молитва, на которой Бог дает ответ. Который Он прислушивается. Кто-нибудь здесь? Иисус сам это учит нас. И посмотрите, это 8 стих внимательно. То есть, 7 мы уже выяснили, не говорите лишнего, как язычники. Ибо они думают, что многословие своем будут услышаны. Чтобы мы так не думали на всякий случай. Думают, что в многоречии своем они будут услышаны. Думают, что в многоречии своем они будут услышаны. Думают, многословие своем будут услышаны. Многословие будут услышаны. Это значит, это неправильно. Иисус вычеркивает такой способ, что это не есть способ эффективной молитвы. Это не то, что дает эффективность молитвы. Говоря лишнего, крича, прыгая, это просто будет напоминать нам о сценарии с пророками Ваала, как с Илия. Вы помните? Илья говорит, призовите вашего Бога. Они кричали, что начали не только жестикулировать, начали себя резать руками и так далее. Кричали, говорили много. А тут Илья сидит и говорит, молитесь, может быть он спит или в магазин пошел. То есть Иисус не хочет, чтобы мы попадали в такие подобные ситуации.
Но поняли, хорошо. Если такой не пойдет, слушай, пойдет. Поэтому в 8 стихе Иисус говорит нам дальше. Не уподобляйтесь им, ибо знает Отец ваш, в чем вы имеете нужду, прежде вашего прощения у Него. Знает Отец ваш, в чем вы имеете нужду, прежде вашего прощения у Него. Послушайте сюда. Молитва, которая будет услышана, молитва для нас, которая будет отвечена Богом, для нас должна быть молитва, как молитва, вернее, к Отцу. Молитва к Отцу. Он говорит, что не уподобляйтесь им, потому что вы другие. Вы имеете Отца. И кому вы молитесь, есть именно вашему Отцу. Не кому-то чужому. Не кому-то далекому. Не кому-то неизведанному. Не уподобляйтесь им, ибо Отец ваш. Речь идет о моем Отце. Вы тут? Получается не так сложно, как я думал. Когда ты стоишь в ходатайстве, знаешь, что ты стоишь перед Отцом. И из-за отсутствия этого понимания мы с вами стоим в молитве, и у нас такое впечатление, что Бог 1 000 000 километров от нас на небесах где-то, 1000-2000 километров. А мы здесь на земле стараемся как-то уловить Его милость. Не уподобляйтесь им, ибо Отец ваш. Ибо Отец ваш. Вот ключ. Ибо Отец ваш. О чем мне это говорит? Это говорит о том, что прежде всего, когда я стою в молитве, я должен знать для себя, что я имею дело с моим Отцом. Ого. Это его приближает ко мне. Это его пускает в мой уровень. Не мой уровень как равно, но он делает его для меня доступным. Потому что Отец, мой Отец, намного более доступный не, чем Отец другого, чужого, чем чужой Отец, чем соседи. Это мой Отец. Я не прошу у него милостыни. Он мой Отец. Это понимание, которое Иисус имел. Поэтому у него были результаты. И в ходатайстве, если мы собираемся кричать и говорить, и драться, и это самое, искать Бога, как будто мы потеряли его, то мы будем долго идти к этому ответу. Очень долго. Но когда мы видим пример ходатайства в Библии, один из величайшего примера ходатайства мы видели в лице Авраама. Когда, ангелы пришли, что они хотели истребить Содому и Гоморру, он стал перед Богом. И начал вести разговор с ним, как будто он сравнил вел разговор. Если не 50, если не 50. Он как это? Да, он провел негociацию, он дискуссировал с Богом, короче. Он дискуссировал спокойно в остановке. Он не просто говорил, о, Господи, спаси, Господи. Он говорит, Господь, я если 50, может быть 40. Он говорил с Отцом. Видите разницу? Видите разницу? Он вел переговоры. Он не просто кому-то там говорит, и ждал, и потом ждет, что будет. Он разговаривал с Отцом. Самая большая сила
который вы можете иметь молитвы порой. Это знать, что Бог недалекий молитвы. Что Он недалеко. Это знать, что Он здесь, чтобы меня слышать. Это знать, что если я уже пришел в молитве, вот Он рядом. Он близкий ко мне. Он здесь. Он здесь. Он слышит меня. Он заинтересован, чтобы я получил ответ. Не просто я заинтересован, Он. Он ищет моего добра. Он мой прежде всего отец. Почему говорю, не уподобляйтесь им, ибо отец ваш. Чьи отец? Чьи? Ибо отец ваш, он мой. Ибо отец ваш, он мой. Вот он передо мной. Он мой. Он мой. Вот он. Он мой. Ибо отец ваш. Это приносит изменения во всю твою молитвенную жизнь. Случай. Ибо отец, не уподобляйтесь им. Не уподобляйтесь им, которые не понимают, что отец их. Это их отец прямо здесь. Не уподобляйтесь им, которые думают, что Бог где-то далеко. Отец ваш. Ибо отец ваш. Не уподобляйтесь им, которые думают, что Бог пропал. Ибо отец ваш. Не уподобляйтесь его, которые стараются угодить или впечатлять Бога. Ибо отец ваш. Не уподобляйте их, которые через лишние слова, лишние мимики хотят что-то доказать Бога или Богу. Ибо отец ваш. Все равно, ну твой. Закройте ваши глаза. На минутку все. Будьте любезны. Сделайте мне какое-то одолжение. Закрытыми глазами представьтесь перед собой. Вы сидите прямо перед вами. Он стоит. Вот мой отец передо мной. Осязайте его присутствие. Вашими духовными глазами представьте. Вот он. Вы можете дотрагиваться даже до него. Вы можете прямо чувствовать. Вот он передо мной. Вот он тут. Вот ему я и молюсь. Он настолько близок. Ближе, чем соседа. Ближе, чем тот, который впереди сидит. Вот он мой отец. Вот он со мной. Вот он тут. Можно даже в молитве его обнять. Можно даже в молитве положить ему голову плечь или на грудь. Вот он так близок. Он мой отец, в конце концов. Не далекий какой-то, не пропащий какой-то. Мой. Вот он. Я его вижу. Духовными глазами я знаю, что вот он близок. Могу дотрагиваться до него. Могу прикоснуться к его ногу. Я возле его ног. Он недалекий. Он не чужой. Он родной отец. Он не отчим. Он отче. Кто-нибудь со мной? Вы это сделали, то, что я сказал? Вы почувствовали что-то? Что он действительно недалекий. Недалеко. Поэтому, когда ученики Иисуса пришли к нему, они не понимали, почему ученики Иоанна Крестителя так молятся, а ты не учишь нам молиться. Он говорит, учи нас, учитель, научи нас молиться. В этом же месте Иисус сказал им, хорошо, я научу. Когда вы стоите в молитве, молитесь так. Первые слова, кто знает? Это элементария молитвы. Это начальный класс молитвы. Это базис молитвы. Если этого базиса нет, ты гуляй.
Короче, заблуждайся. Заблуди, как хочешь. Блуди, здоровье. Когда вы стоите в молитве, это значит, он говорит, когда вы стоите в молитве, молитесь так очень надо. Это значит, пока ты не представишь перед собой Бога, что Он вот здесь, Он мой Отец. В молитве ты еще не начал молиться. Сколько бы часов ты уже не провел. Вот Он тут недалек. Вот Он передо мной. Вот Он мой родной. Он мой свой. Он свой. Иногда я не начинаю просить или молиться, пока я не представлю, что вот Он тут. Если вы не можете представить Его здесь, не спешите. Лучше прославлять, поклоняться или молиться на языках. Но если речь идет о том, чтобы уже начинать что-то просить, принесите Его присутствие сначала. Знаете, что вот Он тут передо мной. И если я открою свой рот, иначе не дано чем слышать. Потому что Он тут. Если я открою только свой рот, все, Он услышал. Поэтому в Исаия 60, это самое, как там, 65, 24 стих, именно об этом и речь. 65 глава Исаия. 65 и 24 стих. 65 глава Исаия, 24 стих. Это то, что имеется в виду. И будет. Когда вы сможете представить себе, что вот Он мой, правильное отношение, правильное представление. И будет. Прежде не жили, они позовут. Прежде не жили, дальше они позовут. Потому что ты знаешь, что вот Он тут. Вот Он тут. Ну вот Он тут. Поэтому прежде чем ты позовешь, ты уже знаешь, что ответ уже на дороге. Все. Вот Он тут. Ну вот Он тут. Поэтому прежде чем ты позовешь, ты уже знаешь, что ответ уже на дороге. Все. Это дело уже решенное. Поэтому не спеши, ничего просить. Не, успокойся сначала. Знай, что вот мой отец. Он мой родной. Вот та родная отец пришел на помощь. Здорово. Вот мой отец родной. Вот он тут. Вот если я сейчас открою рот, все. Пока я не открывал рот, может быть что-то. Но если я... Вот Он тут. Потому что ты уже знаешь, что Он тут. Вот как получаем ответы на молитвы. Потому что разные молитвы сейчас есть в это время. В это последнее время. Есть молитвы традиционные. Есть молитвы церемониальные. Есть молитвы как обычаи. Есть молитвы просто по приказу. Есть молитвы просто за компанию. Есть всякие молитвы теперь. Есть всякие молитвы теперь. Но, you see, знаете, мы с вами хотим научиться и начинать молиться только когда мы знаем, что если я начну, то я получаю. Если я открою рот, то Он слышит. Если я попрошу, то это будет. Только если это не Его воля. Только если это не Его время. Все равно Он услышит. Потому что многие из вас думают, если Бог не дал вам положительный ответ, вы думаете, что Он не услышал. Кто вам сказал? Может быть, тот негативный ответ, который Он дал, есть именно то, что вам нужно. А вы думали, что только Бог должен всегда говорить да. Кто из вас есть мама? Вы всегда говорите да на то, что ребенок просит или нет? Нет, не всегда. Потому что это не полезно для этого же ребенка. Кто-нибудь здесь? А некоторые люди огорчаются, а думают, что Бог не ответит на их молитвы. По-любому, если ты молишься правильно, Он отвечает. Может быть, не тот ответ, который ты ожидаешь. Но Он дает тебе самый ответ, который лучше для тебя. Кто-нибудь здесь? Но одно то, что мы хотим говорить, и о чем я говорю сейчас, это то, что мы будем молиться, чтобы наши молитвы были отвечены. Какой будет ответ, это Он знает. Поэтому мы располагаем себе так,
чтобы Он ответил нам. И мы знаем, что Его воля, когда мы молимся по Его воле, сбывается, что мы бы не попросили. Вы слышите меня? Поэтому мы молимся, чтобы получить. Вы здесь? Поэтому это 65 глава, 24 говорит. И будет, когда мы имеем правильное представление, и будет. Когда мы можем представить себе Отца недалекого, не пропадшего, но здесь присутствующего, и будет. Что же будет? И будет, прежде, нежели они его зовут. Прежде, нежели они его зовут. Прежде. Почему прежде? Потому что ты уже знаешь, что Бог здесь, чтобы ответил тебе. Ясно, что прежде, чем ты его зовешь. Потому что ты уже знаешь, что вот он тут, чтобы ответить. Значит, прежде, чем ты откроешь рот. Чудеса уже начались. И будет, прежде, нежели они его зовут. Он говорит, я отвечу. При правильном расположении молитвы. При правильном расположении молитвы. Бог отвечает, начинает тебе ответить до того, как ты откроешь рот. Вы здесь? При правильном расположении молитвы. При правильном расположении к Отцу. При правильном расположении к Отцу. Бог начинает отвечать тебе до того, как ты откроешь рот. Ты понимаешь? Прежде чем ты откроешь рот, Бог начинает отвечать тебе. Тогда жизнь христианской и молитвенной становится сладкой. Здесь? Тогда молитвенная жизнь становится сладкой еще жизнью. Тогда молитва перестает быть, бременем и мучением. Хотя и тяжело, но она будет наслаждение. Хотя и долго, но она будет утешением. Но хотя потому что молитва бывает как бран, и разные бывают, но для твоей души это будет насыщение. Молитва становится утверждением, насыщением, утешением. Молитва становится поддержкой, молитва становится ободрением, молитва становится сладостью. При правильном расположении. При правильном расположении. Я скажу вам, я вообще-то очень редко проповедую о молитве. Очень редко. Но я благодарю Бога, что меня пригласили проповедовать о молитве в этот день. Сегодня и завтра. Я благодарен. Потому что то, что я знаю по опыту, теперь я могу передать кому-то. И, конечно же, Бог всегда поднимает и расширяет нас каждым днем. Больше и больше в школе молитвы. И будет. Прежде чем они его зовут. И будет. Я отвечу. Они еще будут говорить. И я уже услышу. Они еще... Прежде чем они начнут просить. Я отвечу. И будет, когда они еще и говорят. Я услышу. Прежде чем это самое, говоря, я отвечу. Когда они еще говорят все, слышу. Бог сказал. Он лжец или обманщик? Ни один, ни другой. Он не лжец и он не обманщик. Если он так сказал, что если ты его имеешь перед собой, ты знаешь, что он здесь? Что даже прежде чем ты начинаешь возвать, он уже слышит. Значит, у тебя даже нету вопроса, не должен быть вопрос о том, что будет с этой молитвой, отвечу или нет. Как это сомнение? Причем тут вообще вопрос, когда я уже знал, что я даже еще не открыл рот, он уже слышит. Он уже отвечает. Тем более, когда я начну говорить, поэтому я заканчиваю молитву благодарения. Я знал, что он уже все. А многие из вас, вы ждите ответ на свои молитвы только на следующий день после молитвы. Поэтому и вы никогда не получаете. Многие из вас, вы ждите ответ на свои молитвы после молитвы. Вот, я уже помолился, значит будет. Вот Бог ответит.
Поэтому вы не слышите. Мы получаем ответ на молитву не после молитвы. Мы получаем ответ на молитвы. Кто знает когда? Откройте, пожалуйста, от Марка. Я туда запутался, поможем. От Марка 11. 23-24. Это харизматическое место Писания. Все знают. Ахамаси камарама хашамарама лакаранда. Шикалама хосикалама. Потому что в моем духе есть радость. Почему-то в моем духе я чувствую, Дух Божий радуется, что я могу это вам дать. Я чувствую, что это кому-то надо, короче. От Марка 11. 23. Имейте веру Божью. Что такое вера Божья? Как его иметь? Что такое вера Божья? И как ее иметь? Очень просто, я вам скажу. Имейте веру Божью, ибо истинно говорю вам, вот как Бог верит. Если кто скажет горе сей, или этой, поднимись и вегнись в море. Махасишаландая. Поднимись и вегнись в море. И не усомнится в сердце своем, но поверит, что сбудется по словам его. Будет ему. Будет ему. Будет ему. Будет ему, что не скажет. Будет ему. Будет ему, что не скажет. Будет ему, что не скажет. Бог слышит нас, когда мы даже еще не открыли рот. Прежде, нежели они его зовут, я отвечу. Когда они еще говорят, я услышу. И я задал вопрос, когда Бог слышит? Прежде или потом? Написано, слушайте сюда, когда, если кто скажет, горе сей, поднимись и вегнись в море, и не усомнися в сердце твоем, но поверь, что сбудется по своему слову, будет ему, что не скажет. То, что определяет, когда и вообще получаете ответ или нет, это то, что вы знаете. Это то, что вы знаете. Если вы знаете, что вот Отец, Он передо мной, вот Он передо мной, Он слышит. Если Он вот прямо тут, то Он слышит меня. Если Он слышит, то Он отвечает. И вот Он тут. Тогда чего у меня проблема? Я знаю, написано, если кто просто скажет и не усомнится тут же, но поверит тут, прямо здесь, не потом верит, не просто вообще верит, или до только верит. Вот когда я сейчас стою, молюсь, я знаю, что я получил. Все. Будет ему, что не скажет. Говорил. И 24 стих говорит, 24 стих. Потому говорю вам, все, чего не будете просить в молитве, верьте, что получите, и будет вам. Когда верите, что получите? Тут же, когда молишься. Во время молитвы.
Так что, когда вы молитесь, знай, что ты уже получил все. Знай, что ты получишь, по крайней мере. Я сейчас молюсь. Если я спрошу, значит будет. Потому что он тут. Если я спрошу, вот у меня будет ответ. Вот мой ответ. Потому что он здесь, он недалекий. Он не пропал. Я его не ищу. Он не уснул. Он не в отпуске. Вот он тут. Поэтому и написано, что все, чего вы попросили в молитве, верьте, что вы получите. И будет вам. И будет вам. Ваша вера заказывает. И будет вам. Если ты пошел в магазин, заказал, заплатил, и говорят, что тебя привезут, если у тебя есть чек, ты уже заплатил там, будет тебе. Вот, когда ты стоишь в молитве, я уже получил все. Этим самым ты заказал и получил рецепт, квитанцию. Значит, будет тебе по-любому. Все. Я уже уверовал, что будет, значит будет. Я уже спросил у него, вот он тут. Я уже получил, значит будет. Я знаю, что он уже услышал, значит все. Будет ему, что не скажет. Будет ему, что не скажет. А все, чего вы просите в молитве. Дух Святой мне сейчас показывает. Местить, или как называется, какое-то положение в груди, левой груди у кого-то. А? Мастить. Положите, пожалуйста, руку. Господь прикасается к вам прямо сейчас. Левый грудь. Именем Иисуса. Я запрещаю эту болезнь. Повелевал идти прочь. Именем Иисуса прямо сейчас. Будьте исцелены. Хамасуку шандая. Это очень просто. Некоторые люди уже прямо сейчас получают ответ, потому что откровение доходит. Чего бы вы не попросили в молитве, знайте, верьте, что получили, не что получите, и будет. Когда верить в молитве, тут же, когда придете молиться, верь, что все, он уже услышал. Потому что он недалекий. Потому что он мой отец. Он говорит, не уподобляйтесь им, ибо отец ваш. Ибо отец ваш. Ибо отец ваш. Потому что я знаю, что он мой отец. Вот он передо мной. Мне не тяжело. Чего мне еще верить? Стараться верить или куда-то, тяжело. Вот он тут мой отец. Причем тут мучиться, чтобы верить, как это верить. Я просто знаю. Иногда мы усложнили веру. А как это верить? Но когда ты знаешь, что вот отец перед тобой, он говорит, проси, ты просишь. Я просто знал, что он мне дал. Я получил все. Но спасибо, папа, и пошел. Кто-нибудь здесь? Как мы получаем ответы на молитву? Очень просто, вот так. Как мы получаем ответы на молитву? Так что, если мы хотим видеть пробуждение на Украине, через ходатайство, вы приходите в молитву, зная, что если вы попросите, Отец вас не откажет. Потому что он говорит, что когда вы стоите в молитве, молитесь так, Оши, наш небесный, мой папа. Это личностное отношение я имею с ним. Это личностное отношение. Он недалек от меня. Я имею то, что я прошу его. Все, я знаю, что он получил. Я получил. Он мне дал. Я счастлив. Он мне недалекий Бог. Поэтому, когда я проставляю в церкви у себя здесь, люди играют музыку, некоторые люди танцуют, некоторые люди хлопают, некоторые люди поют. А я просто все это делаю, все то же самое делаю перед отцом только. Я просто держу перед собой его и делаю все это перед ним. Поэтому он принимает благокурение или благоухание мое тут же, потому что я не просто пою,
Не просто пою, хлопаю или танцую. Я перед ним. Я знал, что вот он тут передо мной. Я себе представляю, что он сидит на троне. И я перед ним как ребенок. Я выступаю для него. Угождаю его до святости. До святости. Поэтому мне все равно, кто смотрит в это время. Я даже забывал, как я сам выгляжу в это время. Потому что я ищу удовлетворить его. А потом вы начинаете видеть его избавление и чудеса неограниченными размерами. Здесь? Просто знаешь, вот он передо мной. Все. Ибо Отец ваш, вот он мой Отец. Я перед ним. Он передо мной. Знаешь вопрос. Так что ответы на молитвы мы получаем не через многословие. Ответы на молитвы мы получаем не через крики. Ответы на молитвы мы получаем не через долготы молитвы. Ответы мы получаем не через, много гиммики и так далее. Все это буду присутствовать в горячей молитве. А не буду присутствовать, мы не получаем благодаря их. Мы получаем благодаря тому, что мы знаем, что Отец наш хочет мне дать прощение моего сердца. Кто-нибудь здесь? Ибо Отец ваш. Ибо Отец ваш. Иногда мы забываем об личностном отношении в молитве. И носим название молитва. Мы совершаем молитвы без личного отношения, кому молимся. Не Бог подчеркивает личное отношение молитвы прежде всего. Ибо Отец ваш. Знаешь, что у тебя отношение с Ним, Он не чужой кому-то. Не просто молитва, ты совершаешь молитву на воздух. Или просто, где-то совершаешь молитву. Нет, у меня есть отношение с Ним. Личностное отношение. Доверительное отношение с Ним. Доверительное отношение с Отцом моим. Он мой Отец. Я имею отношение с Ним. Вот основа молитвы, которая будет отвечена. Вот основа молитвы, которая будет отвечена. В такой молитве не тяжело верить. В такой молитве не надо мучить голову, чтобы верить. Ты просто знаешь, что ты получишь. Естественно, вопрос не возникает. Вопрос не возникает. Я говорю, вопрос не возникает. Я говорю, вопрос не возникает. Я просто знаю, что если я прошу, все он делает. Потому что даже прежде чем я воззову, он услышит. Он ответил. Когда я еще говорю, он слышит. Потому что я перед ним. Вот он тут. Ибо Отец ваш небесный, вот мой Отец. Вот секрет отвеченной молитвы. Вот как мы получаем ответы в молитве. Не начни молиться, пока ты не уверен, что вот Отец есть. Он есть добрый и любящий Отец, который заинтересован в том, чтобы я получил. Евангелие от Луки. Евангелие от Луки, 11 глава. А с 11 стиха по 13. Какой из вас Отец? Личностное отношение в молитве. Какой из вас Отец? Личностное отношение в молитве. Какой из вас Отец? Какой из вас Отец? Когда сын попросит у него хлеба. Слушайте сюда. Молитва для Бога, Иисуса. Это Иисус рассказывает опять здесь. Он сравнивает молитву, отношение между кем еще раз? Отцом и сыном. Какой из вас Отец? Если сын попросит у него молитву. Какой из вас Отец? Иначе не бывает для Иисуса. Нет молитвы для Него без отношения личностного, доверительного. Это есть секрет от любой отвеченной молитвы.
Это есть секрет любой отвечной молитвы. Это есть секрет любой отвечной молитвы. Доверительное, личностное, отцовское отношение. Я знал, что мой отец. Вот он тут передо мной. Поэтому прежде чем я позову, он слышит. Он отвечает. Когда я еще говорю, он все еще слышит. Потому что у нас доверительное отношение. Личностное отношение. Какой из вас отец? Какой из вас отец? Когда сын просит у него. Это то, что Иисус говорит. То есть он не представляет молитву, как только как личное отцовское отношение. Он не представляет. Иисус даже удивляется. Вы думаете, может быть, Бог не ответит, может быть, ответит, может быть, я не знаю. Он удивляется. Посмотрите на эту его фразу. Он в шоке. Как можно так думать? Ну, какой из вас? Потому что не может быть, чтобы твоя молитва не была эффективная, если правильное отношение. Если это отцовское отношение. Ну, какой из вас отец? Если это отцовское отношение, вообще вопрос не возникает. Какой из вас отец? Когда сын попросит его хлеба, подаст ему камень. Какой из вас отец? Какой из вас отец? Бог тут есть наш отец. Только если вы ему не сын. Только если вы не представляете, вы не видите себя ему сыном. Себя сыну ему. Только если вы это не видите отношения между вами. Только если это отношение не живое. Если оно живое, какой из вас отец это делает? Если вы отец не делаете, это более он отец. Лучший отца. Лучший отец. Или когда попросит рыбы, подаст ему змею. Вместо рыбы. Или если попросит яйца, подаст ему скорпиона. Какой из вас отец? Если ты ему сын, не может быть такого случая между тобой и ним. Если ты ему сын, не просто теоретически знать это где-то, а подойти к нему как сын, как отцу. Подойти, видя сына к нему, не может быть такого. Или если попросите яйца, подашь ему скорпиона. Итак, если вы, будучи злы, и умеете даяние благие давать детям вашим, злые отцы, земные отцы, грешные отцы, умеете зато давать благие даяния, а те и злые отцы, но своим детям вы узнаете. Тем более, когда вы имеете отношение отцовское с ним. И вы доверяете ему как отцу. В чем вопрос тогда? Ну, в чем вопрос? В чем вопрос тогда? Нет вопроса. Вы получаете просимое у него. Я говорю, вы получаете просимое. Вы получаете просимое. Вы получаете просимое у него. Я говорю, вы получаете просимое. Секрет отвеченной молитвы. Иисус, это был его секрет. Это был его секрет. Это была его сила. Он так себя вел. Он поступал именно так. Поэтому ему не было нет молитвы. Ему не было закрытой дверью молитвы. Поэтому молитва для него была операцией возможностей. Евангелие от Иоанна, 11 глава, последнее место Писания. А то затянул. 42 стих. 41, 42 стихи. 41, 42. Итак, отняли камень от пещеры
где лежал умерший. Иисус же возвел очи к небу и сказал: Отче, Папа, благодарю Тебя, что Ты услышал меня. Папа! Личное, отцовское, доверительное отношение молитвы. Необыкновенная молитва. Когда твое расположение такое правильное перед Богом молитвы, ответ становится обычной вещей для тебя. Обычным явлением. Потому что он говорит, что Папа, Отче, благодарю Тебя, что Ты услышал. Потому что когда отцовское отношение, правильное, доверительное отношение с отцом, не бывает, чтобы он не слышал. Поэтому Иисус не говорит, что Иисус устами Господь, Отец, слышь меня. Нет, он понимает правильно. Он знает, что когда это Отец, ему не надо просить, чтобы он опять слышал. Он благодарит, что он уже услышал. Потому что когда у тебя всегда правильное отношение, как к отцу молитвы, не надо переживать, услышит или не услышит. Надо только благодарить, что он слышит. Кто-нибудь понимает, не? Кто-нибудь понимает, не? Я говорю, кто-нибудь понимает? Да. Я и знал, что ты всегда услышишь меня. Потому что это доверительное отношение. Отношение отца и сына. Отношение сына к отцу. Ибо Отец ваш, небесный, это мой Отец. Ибо Отец ваш, когда вы стоите в молитве, ибо Отец ваш. Только на таком основании Бог рассматривает на молитву. Я не молюсь кому-то дади в другой стране. Я молюсь моему отцу. Вот отче, вот тату, тут, со мной, передо мной, вот он. Спасибо, что ты всегда слышишь меня. Ибо я знал, что ты всегда услышишь меня. Но сказал это для народа, здесь стоящего, чтобы поверили, что ты послал меня. Кто-нибудь верит сегодня, что он наш Отец? Что он твой Отец? Что он недалекий Отец? Что он близок? Что он рядом? Благодарю Тебя, Отче, что Ты всегда слышишь меня, что Ты услышал меня. Если у Тебя будет отношение с Ним отцовское, тебе не надо будет переживать. Будет ли он слышать, или слышит, или не слышит. Если ты можешь только его найти, как доверительного отца, любящего, доброго, вот, который недалек, но рядом, который не покинет и не оставит. У тебя нет проблем молитвы. Мы вот так получаем ответы на молитвы. Не через лишние крики, слова. Успокойся. Пускай это все будет. Хорошо? Пускай это все будет. Но не забудь, что ваш Отец знает, о чем вы от тебя просили. Прежде чем вы просили. Вот ваш Отец. Преклоните ваши головы и поговорите с ним. Представляю, что он здесь, чтобы слышать, чтобы ответить. Любящий и добрый Отец. Ибо когда вы стоите в молитве, молитесь так: Отче наш, мой Отец. Сущий написано, ущий наш. Он везде сущий. Не уподобляйтесь им. Не уподобляйтесь им. Знайте, что Отец ваш. Вот в чем дело, вот суть, вот тайна, вот секрет. Отец ваш. Знаете, что Отец ваш. Отец, я благодарю Тебя, что Ты уже услышал нас сегодня.
Спасибо, что ты дай нам это откровение. Дай нашим молитвам быть более и более эффективны сегодняшнего дня. Когда мы будем ходить в осознании, что ты готовый Отец, рядом стоящего, всегда слышащего, полный милосердия и доброты, полной любви давать нам все, что мы хотим от тебя. Спасибо, что ты есть. Спасибо, что ты мой. Спасибо, что на этом основании я всегда могу просить и не сомневаться, что ты уже слышал и даешь то, что я прошу. Будь прославлен за то, что мы здесь сегодня, за то, что ты собрал нас сегодня. Благослови дальнейшее все то, что ты хочешь нам сказать сегодня и завтра. Да прославится Твое имя, Отец. И чтобы, Господь, мы могли стать в молитве, в дерзновении, ходатайствовать с доверием Тебе, что мы просим, то, что мы просим, что Ты всегда даешь нам. Что пробуждение, которое мы просим на Украине, мы имеем, потому что Ты заинтересован. Будь прославлен, Господь, во имя Иисуса Христа. Аминь. Дайте ему оплески.